Вже 22 березня стартує реаліті шоу, яке має назву весілля на мільйони. І представники цього проекту, адміністратор адміністратори, ведуча Євгенія Інська і координатор Тетяна Зозуля вже знаходяться у студії нашої ранкової програми. для того, аби дізнатися вірніше, ми дізналися про те, що ж буде особливого в такому реаліті шоу. Жень, от коли я чую фразу «реаліті-шоу», я сподіваюся, що я зможу бачити все вже в прямому розумінні те, що буде відбуватися під час проекту. Це дійсно буде можливо завдяки проекту Весілля на мільйон. Ну, звичайно, якщо ви прийдете к нам на відкриття і на всі етапи, то ви обов'язково все увидите. А на счёт трансляції в інтернеті это ещё все под вопросом, а, но будуть обшій обзорные ролики, будут просто ролики, то есть съёмка идёт и те, кто захотят, те обязательно увидят, а в YouTube на каналі нашого організатора Скрипки. все можно будет посмотреть не только онлайн, <laughs>, да, но и потом пары глянут, это а... что да через год більше. два десять и все вспомнить а, Таня, а, то есть я насколько, разумеется, не просто реалити шоу, это еще и певный конкурс, и если есть этапы Конечно, сам проект подразумевает четыре конкурсных этапа, и уже сейчас пары готовятся к первому конкурсному этапу, который будет 22 марта. Это очень все интересно. Тобто, мало того, что вони мають одружитися в конце что вони еще и должны какие-то конкурсы подавать. Ну, якщо кому-то захочется если через ваши конкурсы... Ну, Наталья, я... Нет, я, я надеюсь, что так не случится, потому что ребята у нас собрались серьезные, настроены на победу, тем более приз сам по себе предполагает то, что все захотят победить. Я скажу так вкратце, что победитель получит 50 тысяч гривен, а точнее услуги на 50 тысяч гривен, свадебные услуги. То есть, фактически, свадьба будет организована организовано бесплатно, потому что все идет в подарок. Ведущие, музыканты, декораторы, фото, видео, все это будет в подарок. Ну, конечно, молодожены по своей инициативе оплачивают да, какие-то моменты, но то, что подарочное, это подарочное. И свадьба таким образом получается очень экономная, но в то же время очень хорошая, потому что в проекте собрались действительно замечательные специалисты, более около 50 партнеров. Проєкті, то есть это і фотографи, відеографи, візажисти, парикмахеры, координатор, ведущие. Тобто это целый ряд свадібних спеціалістів. Ну і ми їх относим к розряду все це буде відбуватися? Ви спочатку відібрали 20 пар. 16, 16 пар, да? Я вот. хочу сказать, что мы не отбирали пары. А, У нас, же. да, мы создали вначале группу ВКонтакте, где просто разместили информацию. И все желающие, угу. все, кто вот узнал каким-то образом о нашем конкурсе, молодожены предоставляли свои анкеты. Тобто хочемо побрати. ви її там перевіряли, чи подали вони вже заяву? А раптом вони взагалі не хочуть Ну Ви мій визивали визивалі ми юристами? Ну мені взагалі якісь Повірили на чесне слово, так? Можна сказати. так. І тепер давайте власне, про перший конкурсний етап і про те, що буде далі. Тож за хто за що відповідає, що доведеться робити а, тим, хто має виграти власне реалічі шоу весілля на мільйон? Ну перший конкурсний етап у нас танцювальний. То есть это будет действительно шоу. Будут зажигательные, очень замечательные танцы. Всего отобрано семь видов танцев. Вот. Ну, чтобы вы поняли, почему зажигательные, например, это сальса, это самбо, это рок-н-ролл, да, это танго. Ну, то есть вот формат сучка, понятен. Цыганочка, вот. yes. абсолютно разные. Пары разные. выбирали это все с помощью жеребьевки. То есть, не так, что пришел. Я буду танцевать рок-н-ролл. Нет, чтобы все было по-честному, мы распределили танцы между парами. Они готовились, занимались с профессиональными хореографами. Ну и теперь вот 22 марта на открытии они покажут, на что они способны. Ну и мы верим, что они на многое способны. Слушайте, ну а вот действительно доведется парам много чего делать, чтобы выиграть. То есть научиться танцевать, научиться малювать, там еще писать. Что еще им доведется робить? Я хочу сказать, что да, им придется действительно работать, но при этом на каждом этапе с ними будут рядом специалисты, которые помогут, подскажут, организуют. Ну вот Сделает все. Поэтому мне кажется, самое главное это желание. Желание побеждать, участвовать. А дальше мы на конкурсах могут подготовиться до будущего веселья? Mm -hmm. Однозначно. Конечно. Сам подготовительный этап и участие в проекте молодоженам нам даст столько бонусов, что можно сказать, ну, половина организации собственной свадьбы у них уже будет точно Например, решено. вопрос с первым танцем уже тоже решен. Да, да? можно станцевать танцую, жалочку, гуцулочку, почему бы и нет, будет очень креативно. А. Итак, каждый этап, то есть вот следующий этап у нас будет 5 апреля, это спортивный. Ну, как раз можно подтянуть себя по форме, вот, ну и продемонстрировать, на что опять-таки способен. А Потом будет этап у нас талантов. Кстати, вы предложили хорошую мысль и малювать, и, и, и верши писать. Все будет, я думаю. А, потом у нас будет этап Love Story. То есть здесь уже участвуют наши профессиональные фотографы, видеографы будут вместе с парами создавать а, то, чем потом можно гордиться, что можно показать не только своим детям, но и внукам, правнукам. А, ну и финал это 10 мая. Финал. У нас будет свадебная выставка и оглашение победителей. То есть, наконец-то, вот за полтора месяца мы наконец-то узнаем, кто же лучший. А, как, кстати, быстро вот, такая дай, ремонт, я, как мы я, будем определить, что да, это вот Мы не действительно Каву. <laughs> в кожного ж з тих, хто бере участь у реаліті-шоу «Весілля на мільйони». різний рівень підготовки. Хтось займався спортом, хтось не займався. Хтось, можливо, танцював професійно, а хтось ніколи. як оцінювати тоді? Ну, ми старалися тут бути найбільш об'єктивними. Ну, ми сподіваємося, що так у нас все і вийде. На кожному етапі у нас є жюрі професіональні. Тобто, наприклад, на танцювальному етапі у нас в жюрі два хореографа. Да? Я думаю, вони краще всього оцінять. Крім того, у нас є критерії, по яким оцінюємо не тільки хореограф подготовку, да, ну и музыкальность, экспрессивность, да, вот образ, то есть экспрессивность можно и без подготовки показать, да, насколько ты эмоциональный. А вот а, и на каждом этапе вот у нас есть жюри, жюри, который ориентируется в той или иной теме. А, и кроме того, у нас еще чтобы привлечь зрителей, чтобы привлечь аудиторию, а, будет интернет голосование с помощью репостов. Ну здесь уже, конечно, включаются социальные сети, да, в игру включаются друзья друзей и друзья друзей друзей, в общем, то есть создается такая компания, которая поддерживает ту или иную пару. Потом все репосты переводятся в баллы, то есть тоже по нашей системе. Ну и в итоге все баллы суммируются. И в итоге кто-то набирает больше всего баллов и побеждает. Все этапы мают против все пары. Че будет, ну скажем так, овициеваться кто-то уже на первом этапе? Все пары проходят и никого мы не оциеваем. Угу. Всі пари первоначальне мають однакові шанси отримати головний приз. Тобто, можливо, в одному конкурсі менше балів, але витягнути на, на другому конкурсі. З помощі друзів, друзів, друзі. Да. Mm -hmm. Mm -hmm. А, слухайте, так а виходить, що в будь-якому випадку немає тих, хто програє у реаліті шоу. Тому що навіть якщо ти не отримав послуг да, на 50 тисяч гривень, не отримав весілля своєї мрії, а, тим не менше ви, ну, ти вже підготувався, ти вже дізнався, як там правильно танцювати, що ще потрібно врахувати під час я, весілля. Я, я, да? я скажу, що однозначно виграє кожна пара. Во-первых, сам проєкт підрозуміває знайомство і не непосредственное общение с визажистом, с фотографом, с видеооператором, с декоратором. То есть уже можно непосредственно почувствовать, этого человека, понять, подходит ли он, нравится ли тебе его идеи. И я хочу сказать, что мы готовим нашим участникам и победителям подарки, поэтому... Ну, маса, маса положительних моментів для участі в цьому проєкті. Ну тобто, в будь-якому випадку, навіть те, що ви познайомите з представниками цих сфер послуг, буде набагато легше парам. Да? Їм вже конечно, не потрібно буде шукати конечно, десь візажити і перевіряти, да. як він там да. добре чи погано працює. А, окей. А от наскільки пари готові боротися? Наскільки вони там, можливо, по-різному налаштовані до конкурсу і до реаліті, шоу весіля на мільйон? Мені подобається нашего первого организационного собрания, что все настроены позитивно. Вот для начала не возникла конкуренция, вот так знаете, что а, -а, -а вот он потенциальный победитель. А наш руководитель и организатор Светлана Скрипка настолько все логично и хорошо построила, что в командах среди участников царит взаимопонимание. Ну мы надеемся, что так будет и дальше, потому что только открытие, да, еще впереди полтора месяца. Но пары настроены решительно на свою победу, но в то же время они очень позитивно настроены на своих Ну я би не сказала конкурентів, на своїх будущих друзів, вот так от скаже. А от ще запитання: а хто більш нас на, налаштований, скажімо, так? От до перемоги жінки там чоловіки вони більш пасивні в цьому випадку? Типу, кохана, роби, що хочеш, тільки, а я ну, скажи спластаю, мені, да? коли я, куди я маю прийти і що танцювати? Чи е, дійсно є якісь там е, саме? Е, с... Ну, ідеї, спільні идеи, э, спільні переживання па пари. Чи все ж таки жінка в середине пары? чи все-таки жинка Сан хорошее? Ну, мы вот, э, вот лично я и Таня, мы общались с ребятами через соцсети, да, в основном, и мы познакомились на первом организационном собрании. Но пока вот так вот однозначно сказать, что вот женщины вперед, там, Женщины форгом, нельзя. Да, мы еще не знаем, чтобы однозначно это сказать, но скажу при заполнении анкет, когда высылались анкеты, я думала, лично я, что все анкеты будут заполнять девушки. Но это было не так. У нас как минимум было три парня, которые сами взяли всю инициативу в свои руки, от себя написали, как он ее увидел, как он ей признался, как он ее полюбил. И там сидишь и, и думаешь, о боги, да ты бы это была я, да? Ой, у меня аж мурашки побегло. Дякую ему за то, что завитали. И 22-го стартует проект. Кто хочет поспостерегаться, что им нужно сделать? Третий. Одноз, однозначно мы всех приглашаем 22 марта в 15 часов в ресторан Sunrise в Дубовой Роще. Шикарное открытие. Мы готовим очень много сюрпризов, интересных моментов. Даже просто вот для тех людей, которые придут, которые не будут участвовать в конкурсе. И которые уже женаты даже. И которые женаты, да. Это будет большой праздник с конкурсным... етапом. да і з шоу програми все це буде, в общем, все буде красиво і замечательно. Вход безплатний. Так що приходіть. Окей, дякуємо за те, що ви до нас прийшли. І дякуємо за проект. Мені здається, що дійсно буде цікаво за ним спостерігати. А усього найкращого бажаємо організаторам реаліті шоу-Весілля на мільйон. І переходимо до рубрики під назвою Маленькі мандрівки Приморський бульвар. Що в Одесі вже зачекався.